я перебрал вот это донор. А это другой. Этот я, блядь, вытаскиваю. Ну, в плане того, что это я купил на продажу с стучащим мотором. А это мотор купил на него. Его я не перебирал, а ревизию делал, раскоксовывал и колпачки менял. ГРМ обслуживал. А этот стучит. Ну, тоже обслуживаю его.